слышала, ты свою тачку прокачиваешь? Да, подход у тебя серьезный. Иначе меня бы здесь не было. Одиночек в лигу не принимают, так что у тебя проблема. Кажется, не только у меня. Об этом я и хотела поговорить. Мы можем помочь друг другу, стать командой. Вряд ли у тебя есть предложение получше. Не угадала. Да ладно. Ну хватит тебе, что скажешь? Что я в деле? Круто! Если хотим, чтобы в лиге нас заметили, надо устроить гонку против другой команды. Помнишь Кенни? Который нас в первую ночь задирал? Его команде, лихачам, давно пора надрать зад. Я поговорю с теми, кто может организовать гонку, а ты заслужи право в ней участвовать. Получи приглашение, и мы заявим о себе. Thank you.
Привет, Дакс. Рад тебя видеть. Я покажу дорогу до трассы. Рули следом. Налево. Сегодня без Лукаса, да? Ясно. Направо. Мы росли на дорогах. Лукас и я ровесники. Только сразу видно, что его кубинский зад годы точно сильнее потрепали. Трасса, на которую мы едем, та самая, где мы когда-то учились гонкам. Думаю, это что-то вроде водоочистной станции. Там раньше воняло, как на болотах, но из-за этого было даже лучше. Воздух был отвратительным, зато дороги пустыми. Лукаса как-то чуть не занесло в дрифте прямо в резервуар для сточных вод. Не бойся, там потом построили крышу. Здесь направо. Теперь я провожу на этой трассе свои гонки для неместных, чтобы вы не позорились на шоу-даун. Покажешь класс, и я маленько поколдую, чтобы прокачать твою тачку до уровня шоу-даун. Все это звучит неплохо. Мы на месте. Покажи, что умеешь. Следуй за мной! Или обгоняй и веди! Так себе. Надеюсь, ты знаешь, куда едешь. Я за тобой! Попадаться. Предупреждаю, я не люблю проигрывать. We'll be right back.
тебя этому Лукас учил? Он тоже выделывал такое в нашем детстве. Приходи сюда еще. Эй, привет! Я оставил Лукасу сообщение, но... Ладно, погнали. Пора перестать удивляться, что Лукас не участвует. У его папаши длиннющая тень. Смекаешь, о чем я? Налево. Смотрел, как мы гоняем с Лукасом. Лукас только и мечтал стать чемпионом, как папуля. И Роберто сам сильно давил на него. Слишком сильно? Ну, на мед слетается больше мух, как моя мама говорила. Я и припас крутую подвеску для того из приезжих, кто меня впечатлит. Приехали. Удиви меня. Весело. Будто тебя преследуют. Ха, следишь за фейерплеем, да? Я доберусь! Давай, веди, салага! Попробую держаться!
ребята, не промах! Я впечатлен. Выиграешь еще, получишь крутую-прикрутую подвесочку. Гонку, и подвеска твоя. Ну ладно. А ты хитрюга. Гнать первым впереди всех, да? Обо мне не беспокойся, я просто жду момента, чтобы обогнать тебя. В шаге от победы! До финиша все возможно! Досталась крутая подвеска. Пользуйся. Буду на связи.